BMW однерка. Скрипела панель. Делаем эти скрип панели со снятием. Так, какие косяки. Воздуховод. Такой у нас есть еще звук. Находится он вот здесь. То есть получается, труба трется о пластик воздуховода. Сейчас пойдем на другую сторону. Ну и здесь все по классике. Блок монтажный. Вот в этом месте. Все. В остальном просто скрипит пластик. Ну что, оставляйте. Что просто? Ну оставь. Что делать надо? Получается зеркало поменять. Резистор поставить. Левое. Оно в багажнике лежит. Резистор тоже в багажнике лежит. Я не знаю, за накладку и за эти возьмешься ты нет. А там накладка вот эта, с правой стороны.